Хочу рассказать вам о этом интересном товаре с AliExpress. Начну с доставки. Доставка занимает в среднем от 3 до 4 недель у каждого продавца, она разница. Мне пришла за 10 дней. Посылка отслеживалась только в Китае. Посылку, почтовый пакет, положили прямо в почтовый ящик. Качество оказалось отменное за свои небольшие деньги. Используя кэшбэк, я сэкономил еще 6% от суммы покупки. Ссылку на товар я оставлю в описании, и если товар закончился, то вас перенаправят на главную страницу сайта AliExpress. В поиске вбейте название и выберите подходящий по цене. Видео получилось краткое, но и собственно рассказывать нечего. Товар супер, всем советую. У нас за такие деньги вы его точно не купите. Всем пока!